Привет, подписчики! С вами Андрей, канал Печь Карпова. Морозное утро. У нас сейчас на градуснике, ну так около 20 градусов. С маленьким мороза на улице. Свежо. Погода отличная. На улице солнышко. Решила я затопить сегодня каминчик на веранде. Посидеть немножко у огня. Ну и попутно сделать коротенький небольшой обзор моей печи для веранды. Может, кому-то пригодится, кому-то это, может быть, станет полезным. Вот на заднем плане за мной стоит моя баня с верандой. Баня у меня рубленая из бревна размером 6 на 7. Веранда пристроенная уже впоследствии. Веранда из бруса. Веранда у меня размером шириной 4,5 на 7 метров. Установили там печь, камин многофункциональную. Вот я ее уже затопил. Из трубы идет дымок. Поехали. Сейчас все покажу, расскажу. Вот такая вот печка. Печка металлическая, сделана. Корпус печи сделан из листа 4 мм. Установлена вот такая вот дверка со стеклом. Достаточно большая дверь. И на печь установлена чугунная плита. В принципе, вот исходя из размеров вот этой плиты чугунной с кольцами, была, в принципе, и построена эта самая печь. Чугунная плита здесь имеет размер 700 миллиметров шириной. Так, длина или ширина 530 миллиметров. Вот, вот весь вот этот лист, это чугунина с установленными конфорками. Конфорки также можно снимаются, ну как по колечку каждый снимается. Здесь я устанавливаю, либо ставлю казан. Вот у меня здесь хранится чугунный казан, готовим плов. Иногда плов в казане в чугунном получается вообще отменный. Очень удобно здесь, вот если вынуть эти кольца, делать какие-то компоты, закрутки какие-то мы с женой делаем. Здесь греем, ставим ведро с водой. У нас нержавеющее ведро такое есть. Здесь можно греть воду для закруток. Очень удобно. На столе все это мы тут разделываем. Банки ставим. А так вот в свободное время, если делать нечего, например, приезжаешь, можно просто затопить печку и находиться у огня, посидеть, посмотреть на огонь, погреться. На веранде, например, у меня отопления кроме этой печи нет. И в холодное время, например, когда собираются гости, затапливаем печь. И на веранде, в принципе, становится достаточно так комфортно находиться. Да, еще коротенечко по размерам печи. Почему сделана такая? Значит, за основу была взята вот эта чугунная плита
Но, как мы видим, печка получилась у нас чуть шире. Чуть шире и длиннее. Это самой плиты. Почему? У меня с самого начала была такая идея. Вот внутри вот этого короба, изнутри, обложить печку красным кирпичом. То есть произвести футировку. Сейчас я вам покажу. Открою дверь. Значит, и вот это у меня внутри печь, она обложена полностью кирпичом красным. Это для больше теплоемкости печи, чтобы тепла больше оставалось внутри печи, чтобы не такие массивные стеночки делать, не такой огромный, большой толщины. И, значит, вот эта плита плюс взяли там 13-14 сантиметров плюс под облицовку кирпичом. Там между металлическим листом и кирпичом небольшой зазор присутствует, воздушный, чтобы стеночки, то есть, не перегревались. Здесь все-таки толщина не очень толстая, 4 миллиметра. И вот там какую-то десятку взяли. Тут близко стены, тут и занавески близко, тут для пожарной безопасности. Вот все. В общем, футировали внутри. Была такая задумка. На полноценный кирпичный барбекю у меня тогда денег не хватало. И мы сделали вот такое вот изделие. Пользуемся уже, не знаю, года 4 или 5. Нам нравится. Ну, в будущем на этом месте, возможно, будет установлена полноценная печь барбекю с мангалом, с печкой, с какой-то там под казан. Ну, а пока сейчас такая. Со стройки остались у меня вот такие вот обрезочки, вагонки. Естественно, все у нас идет в дело. Не выкидывай. Будем все это пережигать. Красота. Фредди. Ну вот, ребят, такая печка для веранды. Как вам? Поставьте лайки или дизлайки. Напишите в комментариях. Ну, мне печка самому нравится. Вроде, недорогой вариант вышел. Альтернатива кирпичному барбекю. Вот. Пока, как времянка, пока хватит. Там что-то сготовить на ней, какую-то пиццу внутри испечь на углях. Казан поставить. Просто у огня посидеть. Ну, в общем, мне нравится. Если кому надо будет такое, вы пишите, там, звоните. На заказ выполним. Все, с вами был Андрей. Всем пока. Подписывайтесь на канал. Все, всем здравия.